Assalamu alaikum. Je vous souhaite la bienvenue à l'ambassade de France en Ouzbékistan. Je suis la nouvelle ambassadrice de France, Aurélia Bouchez, et c'est pour moi un grand plaisir de commencer mes activités, ma mission avec la belle et grande opération Goût de France, Goût de France. Et j'ai aujourd'hui le grand plaisir d'accueillir plusieurs chefs et représentants et représentantes de restaurants ouzbeks qui vont participer à la 6e édition de l'opération Goût de France. Cette opération, elle se tiendra du 14 au 22 octobre dans des célèbres restaurants ouzbeks, Basilic, La Cantine, Plof, Afresco, tous à Tachkent, mais aussi il y aura des restaurants participants à Bukhara et à Samarcande, les restaurants Bukhara Tower et Zargaron. Goût de France est un événement qui contribue à faire rayonner la finesse, la qualité de la gastronomie française et à illustrer l'excellence du savoir-faire français à travers le monde. Chaque pays, bien sûr, à travers le monde, décline Goût de France selon des traditions culinaires qui lui sont propres. Aussi, cet événement représente l'occasion de célébrer le mariage entre la cuisine ouzbèque, réputée, et la cuisine française, célèbre dans le monde entier. Et c'est un bel exemple de la coopération et des liens culturels forts qui unissent nos deux pays. Pour cet événement exceptionnel qu'est cette 6e édition de Goût de France, le chef français M. Thierry de Saga est venu exprès en Ouzbékistan et je l'en remercie vivement. Je voudrais souhaiter maintenant un grand succès à cette édition de Goût de France et je passe la parole au chef français M. Thierry de Saga, Yokimli Ishtaha. Bonjour, je suis Thierry Dessaga, je suis un cuisinier français. Je suis venu spécialement de Saint-Étienne pour participer à la 6e édition de Goût de France. C'est ma 2e participation. Je suis déjà venu en 2019 à Bukhara. C'est aussi ma 4e fois en Ouzbékistan. Et je suis enchanté de venir justement participer à ce mélange de cuisine ouzbèque et française. Justement parce que j'aime bien faire de la fusion de food en fait, mélanger vraiment les traditions. Voilà. Мне очень приятно сегодня быть в посольстве и участвовать в замечательном проекте, который называется «La Goût de France» – «Вкус Франции». Он существует с 2015 года, и с 2015 года наши рестораны «Караван Групп» участвуют в этих мероприятиях. Они всегда очень праздничные, очень веселые. У нас уже было 4 повара из Франции, мы с удовольствием познакомимся еще с одним поваром, с которым, я надеюсь, мы все вместе сделаем хорошие вечера. Я рада, что наши коллеги, хозяева французских ресторанов, это очень приятно, что Франция так полюбила нашу кухню и нашу страну, и мы вместе делаем вот такие замечательные вечера. Я всем желаю удачи, bon chance. Всем здравствуйте. Очень приятно, что нам выпала такая огромная честь приветствовать данный фестиваль «Вкус Франции» 2021 в ресторане «Базилик». Мы невероятно рады, и наши повара очень удивлены тому, что у нас будет совмещение двух, по сути, абсолютно разных направлений. Хотелось бы поблагодарить еще раз госпожу посла за такое внимание, за особо выделенный нам прием. И, конечно же, пожелать всем участникам удачно провести данный фестиваль. Здравствуйте, от имени ресторана «La Cantine» мы рады приветствовать вас. Для нас большая честь участвовать 3-й год уже на фестивале Goût de France. 16 числа мы ждем вас всех у нас на ужин. Здравствуйте, очень приятно находиться сегодня в посольстве Франции и быть гостем у самого посла этой замечательной республики. В этом году мы будем проводить у себя в ресторане под названием Plof Lounge 17 октября фестиваль «Вкус Франции» Goût de France, который будет называться. Меня зовут Каримов Алишер, я управляющий ресторана. Совместно с нашим шеф-поваром Кузнецовым Александром мы сделали
и подготовили для наших гостей эксклюзивное меню с прованским ассорти. Будем готовить классический французский луковый суп и приготовим на горячее голубя. Конечно, это же не обойдется без классических французских сыров и французского вина, как красного, так и белого. Господа, всех ждем 17 октября в стенах нашего ресторана, опять же повторюсь, Club Lounge in Banquet Hall. Будем всем рады. Спасибо. Deux autres restaurants participeront également à l'opération Goût de France en Ouzbékistan, le restaurant Zargaron à Samarcande le 18 octobre et le restaurant Bukhara Tower à Bukhara le 19. Retrouvez toute l'actualité sur les réseaux de l'ambassade de France en Ouzbékistan.